Я рада приветствовать вас на нашем втором дне. Сейчас я покажу, как и что я делала дальше в своем драгоценном ремонте, долгожданном. Я, вторая часть вот эта вот, она достаточно длинная получилась, но я все равно немножечко дам еще своих комментариев по ходу, что происходило, что я думала. Да, начало этого ремонта было, еще когда было достаточно тепло, это было месяца, получается, 3 назад. И, с большими перерывами было, поэтому, выпускаю я его сейчас, когда уже зима. Но, и то там до финала еще как бы идти. Просто потом я думаю, что будут ролики выходить уже, как я буду их как записала, так сразу буду выпускать. То есть накапливать я больше материал не буду. Здесь, всё уперлось в то, что, я очень долго созревала к тому, что я действительно буду это все выкладывать. Потому что одно дело захотеть это сделать, а другое дело это все реализовать. И даже, вот бывают у нас такие цели, которые мы переносим из года в год, что-то там откладываем бесконечно. Я, даже вот сейчас провожу в своем телеграм-канале интенсив, по поводу того, как решить любой запрос за 21 день. И вот, используя вот свои техники, в которые я, могу реализовать любой запрос. Я недвижимость с помощью этих техник реализовывала, когда ее приобретала. То есть я давно очень использую различные такие, эти инструменты свои. И вот, сейчас, в конце года, я решила провести интенсив, в котором рассказываю о том, как именно я это делаю. И, вот благодаря этому интенсиву в том числе, тем действиям, которые я, использую, я и вот выпускаю вот эти вот ролики. Потому что если бы я не практиковала этот, материал отснятый, он бы так и лежал, грубо говоря, в стол. Когда, пишешь в стол, материалы снимаешь, видео в стол, и это все ждет какого-то своего часа. Вот, сейчас, я, уже начну. Вы сейчас увидите вторую часть, и, по ходу я там что-то прокомментирую. Так, на улице дождь, а я еду делать ремонтные работы. Продолжаем второй день. Взяли с собой всякие материалы. Собираю все самое старенькое, самое ненужное, потому что это все сразу выкинется. Немножко послушать еще последние свои денечки, и все выкинется. Сегодня предстоит отдирать штукатурку, шпаклевку, всякую, то, что само падает. После вчерашней работы болит горло. Антиплесень сделала свое грязное дело, и меня травануло немножечко тоже. Прям обожгла, скорее всего, горло. Прям такой неприятный остается такой осадочек где-то в горле. Не думаю, что я простыла, потому что хоть и погода поменялась, было жарко, теперь первые 2 дня стало холодать, но, скорее всего, это все-таки действие антиплесени на меня так отразилось. В общем, продолжаем сегодня работать. Все покажу. Надеюсь, не сильно устану. Еще дома есть другие дела. Вот, сейчас демонстрирую, как активно я счищаю все, что можно счистить. Это, наверное, один из самых трудных дней сегодня, потому что счищать, очень много надо было. Я сегодня одна, без помощников, потому что жалко было пылью вот этой дышать. Думаю, я натворила, я и буду дышать. Я потратила, наверное, где-то часов 5. Часов 5 я это делала. И все падало, все летело. Конечно же, в комментариях мне написали обязательно одевать маску. Я 1000 раз вас благодарю за вашу заботу, но я все равно не одевала маску. Вот никак не могу я, чтобы что-то на лице было и вот еще работать. Я в надежде, что мой организм достаточно сильный, и мой организм, не сталкивается ежедневно с такими грязными вещами, поэтому я надеюсь, он справится. Я очень в него верю, очень доверяю, что то, что я ему вот это вот устроила,
пыльно, грязно, все заразно. Я, ну, извиняюсь, конечно, очень сильно перед собой за это испытание, но надеюсь все таки что, ничего страшного, бывает. Один раз можно. Мы очень часто грешим такими вещами. Ну, что делать? Действительно, один раз можно. Хотя, один раз растянулся на несколько часов, и это прям, ну, конечно, я чувствовала, что, моё горло там болит. Это уже вот антиплесень, еще и сама плесень осела. А еще вот это вот сверху пыль. А еще, вот усталость физическая, к которой я была не готова. В общем, масса компонентов. Но делать надо. Делать еще очень хочется все. Вы не представляете, насколько я здесь еще в энтузиазме. Почему говорю еще, спойлер, да, еще. Я еще в энтузиазме. Были моменты, когда энтузиазм заканчивался, но я знаю, как его вернуть на родину. Работаем, работаем и еще раз работаем. Сейчас немножечко под музыку поработаю. Если будут моменты что-то прокомментировать, я еще прокомментирую. Я пока в таком формате это все для вас выкладываю, потому что не сформировался еще какой-то определенный вариант, как именно мне удобно и как именно легче всего это делать. Пока что вот нащупываю, как неудобно, нащупываю, как интереснее. Такие вот, маркетинговые мои штучки, гипотезы тестирую. Пока попробую так. The last day goes, they spend and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time will wait for you. And this the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they spend and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time will wait for you. And this the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they spend and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time will wait for you. This the last day flow. Each second's precious true.
архива у меня вообще не было. Я вот этот телефон ставила на какие-то мусорные пакеты, какие-то там коробки, что-то пристраивала, чтобы он стоял в нужном мне ракурсе, он постоянно падал. Я вот с этими моментами тоже там испытаний было целая куча. Но это меня не останавливало. The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time will wait for you. And this the last day flow. Each second's precious true.
The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time or wait for you. This the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time or wait for you. This the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time or wait for you. This the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time or wait for you. This the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time or wait for you. This the last day flow. Each second's precious true. The last day goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. And this the last day time we sink or swim. So hold on tight to now. This time or wait for you. This the last day flow. Each second's precious true. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
right away. Hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? И вот счищать потолок это оказалось самым сложным, естественно, потому что там и слой был не такой, ну такой толстый, и это очень высоко, и у меня был стол и стул, и со стола, получается, я упираюсь, грубо говоря, головой, ничего не вижу, и очень близко лицо к пыли. А со стула вот так вот я могу только достать, и это очень прям тяжело. Именно физически, постоянно руки вверху, вверху, вверху. Это было неприятненько. Так, ну что, если кто-то мечтал похудеть таким способом, то отличный вариант. Просто хоть выжимай одежду. Что у нас получилось? Получилось, что как минимум полкомнаты заново штукатурить. По поводу потолка, прям очень большое желание сделать натяжной потолок. Я не знаю, осилю ли я это поштукатурить все заново. А стены буду пробовать. А там посмотрим. Сейчас буду убирать мусор. Все пособираю, чтобы уже грязной работы было как можно меньше. И завтра приеду. Буду что-нибудь мыть, грунтовать. И, наверное, пробовать шпаклевать. Ни разу этого не делала. А вообще не знаю, как это все происходит. Но взялась в это играть. Буду продолжать. И приступаю к самому, тоже, мне кажется, этап самому сложному для меня сбору всего мусора. То есть вот это вот все счистить, это еще полбеды. Все остальное еще нужно это все собрать. И это, опять же, неимоверных усилий стоило мне. Потому что, во-первых, тяжелое все. Я и так выбрала маленькие пакеты, чтобы можно было потом это все в маленьких пакетах выносить, потому что если мне попадались большие, я их нагрузила и поняла, что я там некоторые потом переразгружала. То есть сначала я их откидывала, потом они закончились маленькими, пришлось делать большой и потом его делить, когда я выносила. И вот опять же поднимется столько пыли, я буду просто сейчас как ежик в тумане. И бросить же уже не бросишь, уже ж такой-то момент, конечно. Ну и устала, конечно. Тут не знаю, как это все брать, как это все держать. Оно все такое, где-то куски большие, где-то маленькие. Совочком, оно не совочком не получится, много бумаги. Там тоже то большая, то маленькая. И вот так вот я тряпочкой руками. Так вот это все я. Каждый пакетик
Это хорошо, я еще нагребла, там мне не хватило пакетов, я еще у соседей походила, поспрашивала. И чуть более в порядок комнату все-таки привела.
общем, ну, за маску не ругайте. Когда-нибудь, хотя, надеюсь, может, уже и действительно не пригодится, мне не будет таких историй, в которых мне придется разгребать самостоятельно вот это. Сейчас я пробую прогрунтовать стены. Я хочу загрунтовать, чтобы оно пока сохло, и уехать отдыхать. Потому что пыль прибить вот эту обязательно надо, без нее никак. Поэтому уже сегодня идет ход грунтовка. Я буду пробовать разные поляризаторы, разные распылители. Такие дома нашла, все собрала, привезла и здесь и экспериментировала. Ну вот от этих маленьких очень быстро устала рука. Прям отваливалась, я бросила и перешла там с одним я просто не разобралась, я не поняла, как он работает и как им пользоваться. Ну и потом со вторым уже процесс пошел, и я загрунтовала все стены. Здесь вот маленьких, там еще остался у меня каком-то антиплесень, поэтому я разбавила прям антиплесень, вот сюда грунтовку тоже ее залила и пшикала. Грунтовкой вот маленькими, конечно, точечно получается, большая плотность, укрывистость, так скажем, проникновение какое-то там больше дает, чем тем, которым я делала в конце. Но очень быстро устала рука. Я не смогла и бросила, и не стала делать тем, которым легче, но он не такой, не так хорошо распыляет на самом деле. Вот таким ручным было бы гораздо сделать все качественнее, потому что потом, когда дошло дело до шпаклевки, я поняла, насколько грунтовка была мне здесь важна. И показываю в конце уже итог, как я собрала мусор, сколько пакетов, и что я сейчас оставляю помещение, иду на отдых. Так что жду ваших комментариев, оцените объем работы. Еще шторы снимаю, тоже заберу в стирку, потому что уже основные пыльные работы закончились, и я привезу их, потом повешу, чтобы уже можно было закрыться от солнца. У меня солнечная сторона и очень жарко. А это еще как раз сентябрь, а у нас, я в Краснодарском крае, и в сентябре у нас очень жарко еще было. Поэтому без штор было трудновато, когда их вот не было, когда я их еще не повесила обратно. Было трудно. В плане прям жарило. Ну и светит очень ярко, и прям ничего не видно бывает. И вечно ищешь, как поставить телефон, чтобы не засвечивала камера, чтобы хоть что-то было видно. Там тоже очень много кадров, которые такие прям сильно темные, из-за того, что освещение не могла выстроить. А у меня не штатива, и, соответственно, не освещения дополнительного. Так что... Жду ваших комментариев и буду рада обратной связи.